Мам, блин, чё у меня волосы повырастали? Ну, сынок, такой период начался, все. Эй, привет от Сиплова. Опять нагадили неаккуратно тут, а что за люди? А почему наша команда проигрывает? Вы можете обратить внимание на очень странного ежа. Его очень много для этого леса. Вчера в Санкт-Петербурге на автомобиль упала сосуля. Вот она. Что ж, в этом году мы решили поэкспериментировать с iPhone 8. Хозяйка будет довольна. Кусты будут ровны. Круто, что мы панки! Мила была хорошим человеком. Не чокаясь.